Сталин. От парада к параду. 28 октября 1941 года в Кремле Иосиф Виссарионович Сталин перед командным составом Вооруженных сил СССР поставил вопрос: «Скоро годовщина Октябрьской революции. Парад в Москве будем проводить?» Вопрос был настолько неожиданным, что никто из генералов не нашелся, что на него ответить. И только после того, как Сталин в третий раз уже рассерженным голосом задал тот же вопрос, все присутствующие единодушно согласились: да, конечно, это поднимет дух войск и тыла. Военный парад на Красной площади состоялся в то время, когда отборные войска вермахта рвались к Москве. Союзническая пресса писала по этому поводу: организация в Москве обычного традиционного парада в момент, когда на подступах к городу идут жаркие бои, показала всему миру, что Москва стоит и будет стоять непобедимо. Организация в Москве парада представляет собой великолепный пример мужества и отваги, является свидетельством изумительной силы сопротивления России. Обращает на себя внимание то обстоятельство, что мысль о проведении военного парада пришла не генералитету советской армии, а Сталину, своим решением продемонстрировавшим глубокое понимание природы войны. Особо отметим, что это для многих алогичное решение было буквально срисовано Сталиным с эпической жизни вечно воинственных нартов, для которых героическое начало являлось альфой и омегой существования. Так наглядно в экстремальных военных условиях была проявлена особенность этнопсихологии натуры верховного главнокомандующего. Здесь он выступил в новой для себя ипостаси – бога войны, тем самым начертав очередную героическую страницу в летописи великих воинов света Иров-Асов. В 1945-м вновь по предложению Верховного главнокомандующего в Москве прошел Парад Победы. Данный парад, ставший своеобразной квинтэссенцией глобальной военно-политической катастрофы, втянувшей в свою орбиту 62 государства из 73 существовавших на тот момент, во многом проявил скрытые смыслы, лежащие в ее основе. Он, подобно лучу солнца, пробившемуся из-за свинцовых туч, нависших в тот день над Красной площадью, на миг еще более ярко высветил истинное лицо Иосифа Сталина, его внутренний метафизический мир. «Я слишком стар, чтобы руководить военным парадом. Принимать парад Победы будет маршал Жуков, а командовать парадом – маршал Рокоссовский». Этими скупыми словами Верховный главнокомандующий напутствовал своих маршалов летом 1945-го. Соответствующий приказ за номером 370 был опубликован 22 июня 1945 года, то есть день в день начала Великой Отечественной войны. Несмотря на то, что Вторая мировая война была войной моторов, тем не менее, по личному указанию Верховного главнокомандующего, этот торжественный воинский церемониал, выпистованные им маршалы СССР, провели верхом на боевых скакунах. Примечательно то, что принимавший Парад Победы маршал Советского Союза Жуков проехал по Красной площади на белом коне. Согласно многотысячелетней культурной традиции Ир-Асалан, конь белой масти – символ бессмертного солнца, божественного света и царской власти. Такой арийский солярный символ был противопоставлен Сталиным левосторонней свастике, под которой сражались поверженные войска нацистской Германии. Тем самым символьным языком всему миру была наглядно продемонстрирована всепобеждающая сила божественного арийского света над силами тьмы. То есть и в этот праздничный для большинства жителей планеты Земля день им велась незримая экзистенциальная битва с вселенским хтоном. Если 7 ноября 1941 года, взойдя на трибуну мавзолея Ленина, Сталин, подобно стальному нарту-батразу, которого Дюмизель отождествлял с его мечом и грозовым богом, посылал войска в огненное жерло войны, осеняя их именами героических предков, то через 5 лет, летом 1945-го, он, подобно скифским жрецам на вершинах степных пирамид, управляющих величественными ритуалами в честь всепобеждающего солнца, невозмутимо взирал с того же мавзолея на марширующие перед ним овеянные боевой славой полки. Все сошлось в одной символической точке, в центре воссозданной им скифской державы священный курган и его главный служитель. Именно к подножию мавзолея, архитектурно представляющему собой зиккурат по его личному распоряжению, были брошены 200 склоненных к земле знамен и штандартов поверженных армий Третьего рейха. Одержанная им в тот памятный день триумфальная метафизическая победа явилась реальностью только для небольшого круга посвященных. Она стала своеобразным терновым венцом Великой Отечественной войны, источающим священную кровь павших героев, среди которых был и его сын. Сказанное полностью соотносится с данными священного календаря Иронов.
Табуяк Ирон Майрадуак, согласно которому на день летнего солнцестояния 22 июня приходятся одни из самых почитаемых народных праздников Хусаудзуар – Риком, Уасила, с обязательными культовыми приношениями единому Богу, Творцу Вселенной, всем светлым солнечным силам. Бесчисленные жертвы лучших сынов отчизны, принесенные на алтарь Великой Победы, белый конь, как инкарнация образа солнца, реющее на древке, подобно скифскому дракону, красное знамя Победы и опущенные штандарты вермахта. Священный зиккурат, как материализация древней арийской иронской модели мироздания, возрожденный североиранский культ героических предков. Все это звенья священной золотой цепи, выкованной иронами в доисторические времена на бескрайних просторах Евразии. Очевидно, что с подачи Верховного Главнокомандующего эти сакральные обрядово-ритуальные атрибуты и действия, исторические основания которых уходят в североиранский мир, обусловили придание Великой Отечественной войне, военному параду и параду Победы священного статуса в глазах всего советского народа. Устойчивость, заложенной священнодействием Сталина летом 45-го социокультурной матрицы, не может не поражать. Последняя наглядно проявилась в ходе проведения 9 мая всероссийской акции «Бессмертный полк», которая чудесным образом всколыхнула наследников Великой Победы, проживающих на всем постсоветском пространстве от океана до океана. Само время оказалось невластно над их памятью, впитавшей главную идейную составляющую парада Победы – жить ради подвига. Именно эта духовная константа человечества, выступающая краеугольным камнем древнего иронского арийского мировоззрения Ирон Ахдау, и была ритуально воспроизведена Сосо Дзугаты Сталином в ходе комментируемых торжеств. Поэтому ничего более героического и эпического, чем сталинская эпоха, тысячелетняя история Руси не знает. Отсюда вопрос о том, кем был этот человек, какие идеалы и идеи двигали его, казалось бы, иррациональными поступками, приобретает риторический характер. Трехчастная североиранская модель советского общества, культ солнца и героев, проявленный символизм военного парада и парада Победы, царская подоснова родословной Верховного Главнокомандующего наглядно обнажили иронские корни сталинского абсолютизма, его прямую этногенетическую историческую связь как с великой ратной традицией, так и с культурной традицией Ир-ас-Алан в целом. Историософичный взгляд на выявленную мотивацию в действиях Иосифа Сталина позволяет определить как общие закономерности, так и спасительные духовно-нравственные ориентиры развития нынешнего российского государства. Очевидно, что только через их широкое диалектическое осмысление станет возможным обретение и общечеловеческого единства. Поэтому происходящее на наших глазах возрождение имени Сталина, покаяние миллионов людей за содеянные ими поступки, приведшие к развалу нашей Родины СССР, стало знаковым событием текущего времени. Директор Института национального развития имени Саражон Азбагатара, профессор Хадзимат Занайте.